ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit. Слава Богу. Gloire à Dieu. Я кое-что хочу вам сказать сегодня. J'aimerais vous dire quelque chose aujourd'hui. Первое, я вам скажу доброе утро. Premièrement, je vous dis bon matin. И второе, что я вам скажу, La deuxième chose, Господь большой. Он le Seigneur великий, est Он grand. чудный. Il est grand, il est merveilleux. Перед тем, как я должен молиться, я хочу кое-что сказать вам. Avant la prière, j'aimerais vous dire quelque chose. Нашего родственника хотели отправить в Украину, Un de nos proches devait aller en Ukraine и его не посадили на самолет. et il n'a pas pu prendre l'avion. Это было 8 марта. C'était le 8 mars. И потом мы решили поехать опять в аэропорт вчера. Et on a décidé d'aller à l'aéroport hier. И все уже злые такие хотят подойти к столу и разбираться, почему его не посадили на самолет. Tout le monde était déjà fâché et on voulait aller voir pourquoi il ne peut pas prendre Я l'avion. сказал, я не буду подходить к столу. Я хочу просто молиться. Et moi, j'ai dit, je ne veux pas aller chercher c'est quoi le problème. Moi, je veux juste prier. Я знаю, есть тот, кто может повлиять на сердце царя. Je sais qu'il y a quelqu'un qui peut influencer le cœur du roi. Я знаю, тот, кто черное может сделать белое. Je sais qu'il y a quelqu'un qui peut faire le noir que ça devienne blanc. Я знаю великого Господа. Je connais le Seigneur qui est grand. И Он всегда идет передо мною. Et il toujours est devant moi. И Он всегда со мною. Il est toujours avec moi. И когда я молился, Et quand j'ai prié, Бог сказал мне, Dieu m'avait dit, не бойся, n'aie pas peur. радуйся. Он Aie de la улетит. joie. И в это время с миром подхожу к столу. Et dans ce moment, avec la paix dans mon Я bouche, родственника je по m'approche плечу de ce бью так тихо и говорю, что ты улетишь сегодня. Et j'avais lui dit à mon proche qu'il va prendre l'avion aujourd'hui. Мы спокойно просто объяснили ситуацию. On a expliqué la situation calmement. Они спросили, когда хочешь лететь? Et lui a demandé quand est-ce que vous voulez Я сказал, сейчас. prendre l'avion. Et moi j'ai dit maintenant. Она говорит, сейчас посадим. Ok, on va le faire tout de suite. И они связываются с летчиком, подождите, еще один пассажир. Et ils ont appelé le pilote qui était sur l'avion. Его быстро оформили, затолкали в самолет и улетел. Et il est allé tout de suite dans l'avion et il a pris le vol. Если мы начинаем с Богом что-то, Si on commence quelque chose avec Dieu, Бог все решит за тебя. Dieu va tout décider pour toi, tout va régler pour toi. Потому что Он идет перед тобою. Parce qu'il est devant toi. Я один раз, был один день такой, собирался ехать на молитвенное. Un jour, je voulais aller à la réunion de prière. Я с работы пришел и быстро в душ. Je suis arrivé du travail et je suis allé prendre ma douche. И Бог мне сказал такие вещи в душе. Et Dieu m'avait dit certaines choses dans la douche. Молись Prie за это, pour ça, за то. pour autre chose. И потом мне показывает, Et après, il me montre что я есть знамение. Знамя. que je suis comme un drapeau. И он мне показал, что это значит. Il m'a montré qu'est-ce que ça veut dire. Я увидел, что это огромный корабль с небес аж под землей он шел. Вот J'ai так. vu que c'était comme un grand bateau qui était très grand du ciel jusqu'à la terre. И перед ним я видел просто очень много бесов, дьявола. Et devant ce bateau, il y avait plein de mauvais esprits. И он всех это все давил. Et avec ce bateau, il était en train de passer. И он мне сказал, Sur ça. спросил, Il m'a ты demandé, видишь мою силу, tu vois ma pouvoir, что я могу делать, ce que je peux faire. ты видишь, кто я такой. Tu vois qui je suis. И в это время я видел даже больные, мы молились как бы за больных людей, Et dans ce moment, je vois aussi que les malades, и он шел. ils ont prié pour les malades. И то, что il меня avançait. удивило, этот корабль, у него нос был как лезвие. Et ce que j'étais surpris que ce bateau il était comme un
comme un couteau. Il était en train de couper. И что хочу сказать, что он разделял болезнь от людей, и люди становились здоровы. И вот так прыгали и Et бегали. ce bateau, il séparait la maladie des personnes et les personnes devenaient guéries. И он сказал: Il a dit, я Господь господствующий. je suis le Seigneur des Seigneurs. Я начаток всего. Je suis au début de toutes les choses. И когда я иду на молитвенное или на собрание, Et quand je me prépare d'aller à la prière ou я à la réunion, молюсь за это 2 дня. je prie pour ça 2 jours. Я начинаю четверг целый день, Je commence пятницу jeudi, целый день, toute la journée, и vendredi я toute la прихожу на journée, молитвенное. et après j'arrive à la prière. Почему я это делаю? Pourquoi je fais ça? На самом деле я хочу встретиться с Господом. Ce que je vois, je veux rencontrer Dieu. Я хочу видеть Его чудеса в моей жизни. J'aimerais voir ces miracles dans ma vie. Я хочу видеть Его чудеса в моей церкви. J'aimerais voir ces miracles dans ma Я хочу с Ним église. встретиться, J'aimerais le rencontrer. потому что встреча с Ним Parce que la rencontre avec lui меняет все. change tout. Мы знаем, что присутствие Божье, когда присутствует здесь, On sait que la présence de Dieu, quand la présence de Dieu est ici, болезнь исчезает, les maladies disparaissent, проклятие исчезает, les malédictions disparaissent, проблемы уходят, les problèmes s'en vont, потому что царь пришел на это место. parce que le roi est arrivé. Потому что Parce он que- пришел, чтобы царствовать. Parce qu'il est venu pour Вот то, что я хочу от моего Господа. ce que je veux. Чтобы он пришел и de mon царствовал. Seigneur. Qu'il arrive et qu'il Не царствовал тут только в моей церкви. Он царствовал в моей жизни, в моем доме, в моей семье. Я хочу, чтобы он господствовал. j'aimerais que mon roi soit le roi de ma vie, de mon église. И я горжусь своим Богом. Et je suis fier de mon Dieu. Поэтому я перед тем, как прийти на собрание, я 2 дня молюсь. C'est pourquoi avant d'arriver à la Потому что réunion, я хочу je prie встретиться с ним. durant 2 jours parce que je veux le rencontrer. Потому что мне с ним хорошо. Parce que c'est très bien avec lui. Мне с ним интересно. C'est très intéressant avec lui. Я хочу с ним дальше идти. J'aimerais aller avec lui. Я хочу, чтобы он дальше мне дал силы, чтобы идти с ним. Как avoir- заодно. La force d'avancer avec lui. Когда Бог нас пропитает собою, мы начинаем думать, видеть, как Он. Quand Dieu nous remplit de lui, on commence à penser et à parler comme lui. Когда Бог пропитает нас собою, Quand on est rempli de Dieu, мы становимся частью Его. on devient une partie de lui. Мы являемся с Ним одно. On devient un seul. Потому что мы желаем одно. Parce qu'on veut une seule chose. Потому что я желаю то, что Бог мой хочет. Parce que je désire ce que mon Dieu désire. Давайте помолимся, On va prier maintenant. чтобы Господь проявил свою славу на это место. Pour que Dieu manifeste sa gloire dans cette Чтобы place. Господь благословил уста нашего брата, нашего пастора, кто будет проповедовать, чтобы Он помазал его уста, чтобы тут было именно слово от Бога. Pour que Dieu oint la bouche de celui qui va parler sa parole. Потому что Слово Божие обоюдоострое. Parce que Она может нас восстановить, исцелить, нас может, она может обличить, потому что это Слово Божие, она как молот. La parole de Dieu, elle est tranchante, elle peut nous toucher, aller jusqu'à diviser la moelle et l'âme. Поэтому давайте помолимся Господу, Voilà pourquoi nous allons prier le Seigneur и пусть Он благословит нас. et que le Seigneur nous bénisse. Аллилуйя, Иисус. Мы превозносим Тебя, Царь. Мы пришли на это место встретиться с Тобою. Мы хотим просто лицом к лицу видеть Тебя, Господь. Мы хотим получить от Тебя благословение. Мы хотим получить от Тебя помазание. Мы хотим получить от Тебя, Господь, от Твоего Духа Святого, Господь. Потому что мы нуждаемся в Тебе, Господь, Тебя.
Мы хотим, Господь, иметь Тебя внутри нас больше и больше. Мы хотим становиться частью Твоей, Господь. Мы хотим просто быть в Тебе, и Ты в нас, Господь. Мы хотим быть одно с Тобой, Господь. Потому что в Тебе есть сила, в Тебе есть слава, потому что в Тебе есть власть, Господь, в Тебе есть любовь, Господь, в Тебе есть помазание, Господь. Аллилуйя, Иисус! Мы хотим все это получить от Тебя, Господь, потому что мы будем головой, но не хвостом, Господь, потому что Ты есть наш Царь, Ты есть наш Господь, Ты есть наша власть, Господь. Аллилуйя, Иисус! Благослови сегодняшнее служение, Господь. Благослови проповедующего, Господь. Помажь уста, Господь, проповедующего. Благослови, веди его. Дай ему мудрость, Господь, чтобы каждое слово исходило, Господь, от Тебя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Благослови, Господь, также группу прославления, Иисус. Помажь их голоса, Господь. Помажь их инструменты, Господь. Помажь их руки, Господь. Благослови, Господь, чтобы они спустили Твое Царство на это место, Господь. Сегодня мы будем видеть, Господь, Твои чудеса. Мы сегодня встретимся с Тобою, Господь. Мы увидим, Господь, Твою славу на этом месте, Иисус. Потому что мы пришли искать Тебя, Иисус. Мы пришли, Господь, встретиться с Тобою. Потому что Ты очень важен, Господь. И мы все это будем делать во славу Твою, Господь. Во славу Твою, Иисус, Царь. Благослови каждого, Господь, это место, Иисус. Благослови каждое сердце, Господь. Благослови каждый разум, Господь. Аллилуйя, Иисус. Обними каждого человека, Господь. Аллилуйя, Иисус. Ты будь прославлен, великий, чудный. Ты будь прославлен, славный Бог. Ты есть Бог богов. Ты есть огонь поедающий, Господь. Мы хотим больше и больше огня от Тебя, Иисус. Мы хотим больше и больше огня от Тебя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Господь Иисус, мы просим Тебя, благослови это служение обильно, Господь. Всех, кто присутствует здесь, благослови, Господь, их сердца, чтобы они были открыты, чтобы получить Слово Божье, Господь. Чтобы их сердца были открыты, Господь, потому что Ты будешь ходить по рядам и стучать в каждое сердце, Господь. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Наполни это место Своей славой, Господь. Наполни, Господь. Да славится имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Доброе утро, драгоценная церковь, братья и сестры. Сегодня прекрасный день, амин. Aujourd'hui, c'est un jour merveilleux. Amen. Бог подарил его тебе сегодня для радости, чтобы ты наслаждался, чтобы ты жил Его в полноте, в Его благословениях, в Его мире. Et Dieu te l'a donné pour que tu puisses être dans la joie, dans la bénédiction et tu puisses te réjouir. И прежде чем, как мы начнем прославление, давайте еще раз проделаем то же самое. Найди 2 человека в этом зале, поверни к своему соседу, скажи: ты такой классный, ты такой хороший. Пусть Бог тебя благословит. Благослови во имя Иисуса. Аллилуйя. Tu vas t'approcher, tu dis tu es bon, que le Seigneur te bénisse, tu es béni. Спасибо тебе, папочка, за этот день. Мы благословляем Твое имя на этом месте. Амин. От начала дней моих жизнь моя в руках Твоих. Нас ничто не разлучит. Ты мой покров и крепкий щит. Скажи ему сейчас: я не просто плоть и кровь.
Амен. Я для большего рожден. Ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу тобой. О-о-о. Я живу тобой, о Иисус. И в пустыне, и во тьме радость я найду в тебе. Скажи. Ты из глубин поднял меня, и даже смерть мне не страшна. Ты мой Бог, ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу. Ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу тобой. О-о-о. Я живу тобой, о мой Бог. И уже не я живу, живет во мне Христос мой, живет во мне Христос мой. О-о-о. От начала и вовек ты достоин славы, ты достоин славы. О-о-о. И уже не я живу, живет во мне Христос мой, живет во мне Христос мой. О-о-о. От начала и вовек ты достоин славы, ты достоин славы. Ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу. Ты мой Бог, ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой. Что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в тебе найду. Что бы ни случилось, я живу тобой. О-о-о. Я живу тобой, о мой Бог. Я живу тобой. О-о-о. Аллилуйя. Merci Seigneur. Amen. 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 Alléluia. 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 Bog blag. Dieu est bon. I on snami. Il est avec nous. Bog blag. Dieu est bon. I on lubi tibia. Il t'aime. Inatoka tibia iminyaka nesna. Pas juste toi et moi également. Alléluia. Alléluia. Et pajos dieti, pajos yavas prigashayu. Prikariti miza vas pamoli musa. Nous invitons les enfants, nous allons prier S'il vous pour plaît. vous. Venez, s'il vous plaît. Il dit comme il dit.
Laissons, on vous attend, on vous attend. Tima, parkodim, Drusia Mai. Oh, parkodim. Malatsi, parkodim kamni, malatsi. Спасибо большое. Все, паркодим, давайте. Паркодим, молодцы. Эся. Окей. Давайте сейчас просрем свои руки, просто будем благословлять наших детей. Nous allons étendre nos mains et nous allons bénir nos enfants. И даже если они не вышли, Même s'ils sont pas сегодня sortis, настроение разное, разбудили немножко раньше, они свою часть до сих пор просыпаются. même si on les a réveillés un peu tôt, ils sont encore endormis parce qu'ils veulent encore dormir. Amen. Так что Amen. сейчас благословим их. Nous allons les bénir. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, Seigneur, за наших детей, pour nos enfants, за это наследие. pour ces héritiers. Это Твое наследие. Ce sont tes héritiers. Ты просто их доверил нам. C'est toi qui nous les as confiés. Это Твое наследие, Господь. Ce sont tes héritiers, Seigneur. Господи, мы благословляем их сегодня. Seigneur, nous les bénissons Те, которые aujourd'hui. вышли, Ceux qui sont те, venus, которые в зале, ceux qui sont dans и la те, salle, которые, Боже, сегодня не смогли быть с ceux нами. qui n'ont pas pu être avec nous Господь Бог, aujourd'hui. мы просто отдаем их в Твои руки, Seigneur, nous les donnons en tes mains. Твои надежные руки. Ta main capable de les aider. Потому что Ты, Бог, Parce que tu es Dieu, заботишься о них намного лучше, чем мы можем о них заботиться. tu t'occupes mieux d'eux que nous pouvons le faire. Ты, Бог, с ними во всяком месте, во всякое время. Tu es Dieu avec eux dans tout endroit et à tout moment. Господь Бог, мы провозглашаем Seigneur, nous déclarons Твою безопасность, ta protection sur Твою eux, защиту на них. ta protection et ta sécurité sur eux. Мы благословляем их жизнь. Nous bénissons leur vie. Мы говорим, что они благословены Тобою. Nous disons qu'ils sont bénis par toi. Каждый ребенок, Chaque enfant, наши подростки, tout adolescent, нашу молодежь, мы говорим, что они благословены Тобою. nous déclarons qu'il est béni par toi. И мы просим, Господь, Et nous te demandons чтобы в этом возрасте, qu'à cet âge, в этом раннем возрасте, Господь, à cet âge, Ты вкладывал в них тот фундамент, который они способны принимать. puissent mettre en eux, investir en eux le fondement qu'ils peuvent recevoir. Спасибо Тебе. Merci. Мы à toi. благословляем учителей. Nous bénissons les enseignants Именем Твоим, Господь Бог, en ton nom, чтобы Seigneur они Dieu, служили qui puissent se servir мудростью и avec помазанием sagesse Твоим. et avec point. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благослови их Bénis-les и прославься через них. et sois glorifié au travers d'eux. Амен. Amen. Амен. Благословен, дорогие друзья. Амен, Спасибо амен, большое. амен. Благословен нам. Спасибо большое. Alléluia. Благословен. Alléluia. Пожалуйста, дорогие, присаживайтесь, пусть Бог благословит всех нас. Пожалуйста, присаживайтесь, пусть Бог нас всех благословит. Благословение большое, спасибо. Спасибо большое. И, пожалуйста, если вы стоите, есть места в зале, вы можете найти место Si и vous êtes присесть. assis, qu'il est à la place de la salle, s'il vous plaît, trouvez un endroit, asseyez-vous s'il vous plaît. И если вы в коридоре, пожалуйста, вы также можете зайти, есть место. Si vous êtes au corridor, vous pouvez venir, il y a également la place dans la И salle. молодежь, у вас есть собрание, у вас есть свое собрание, поэтому молодежь вы можете Les jeunes, собраться. la jeunesse, vous avez votre culte qui va commencer. Vous pouvez aller dans la salle. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И подростки также, у них сегодня есть собрание. Et les adolescents également, vous avez votre culte aujourd'hui. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И я приветствую всех вас, каждого из вас. Je salue tout un chacun d'entre vous. И те, которые первый раз, также я вас приветствую. Et ceux qui sont ici pour la première fois, je vous salue Пусть également. Бог благословит. Que le Seigneur vous bénisse, mon frère. Бог благ, Dieu est bon и Он любит каждого из нас. et il aime chacun d'entre nous. И я благодарен Богу Et je remercie le Seigneur за возможность сегодня снова стоять перед вами. pour la possibilité que j'ai aujourd'hui de me mettre devant vous. Это Его милость. Et c'est sa grâce. Это Его милость. C'est sa grâce. Нет ничего такого, которое нам нужно взять как уже заположенного. Il n'y a rien que nous pouvons prendre comme acquis. Нет, нет и нет. Absolument rien. Каждый день, Chaque jour, мы делаем выбор. nous faisons des choix. И в нашем выборе Et dans nos choix, мы решаем идти за ним дальше. et nous décidons continuer à marcher après lui. Каждый день это выбор. Chaque jour, c'est un choix. Каждый день это выбор. Chaque jour, c'est un choix. Как только
мы заходим в то, что называется механику, Et quand nous rentrons déjà dans le processus mécanique, тогда, en ce moment, драгоценные, bien-aimés, мы можем быть уверенными, что pouvons это être начало convaincus. нашего отхода. c'est le début de notre chute. Отношения с Богом La relation avec Dieu, нужно развивать. il faut développer. Если мы думаем, что между нами людьми отношения нужно развивать, то тем более с Богом также их нужно развивать. Et si nous pensons entre nous les humains, nous devons développer nos relations à plus forte raison avec Dieu. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И хочу прежде всего поблагодарить каждого из вас Et j'aimerais d'abord remercier chacun d'entre и vous. сказать, что мы, что молодцы, что у нас было время, эти 3 дня, когда у нас была конференция, J'aimerais vous féliciter parce que nous avons eu 3 jours de séminaire, пятница, суббота и воскресенье, vendredi, samedi et dimanche. и мы были на этой конференции. Et nous avions été à la conférence. Это было хорошее, благословенное время. C'était un temps béni pour nous. На самом деле, En réalité, я благодарен. И до этого тоже нам служил пастор Петр. je remercie et jusque-là le pasteur Pierre également avait servi. И потом пастор Иван Стабили. Et par la suite le pasteur Yvon Stabili. Я очень рад, что, знаете, у Бога есть сосуды или же служители, которые могут наполнять нас, напаять нас. Et je suis très content que Dieu peut avoir des ustensiles qu'il peut utiliser pour nous nourrir. И каждый человек, который выходит сюда, Et chaque personne qui vient sur la chair, когда он делится словом, et quand il partage la parole, важно, чтобы ты и я, мы всегда имели ожидание. il est important, et toi et moi, que nous puissions avoir une attente. Потому что ожидание и определяет степень твоей голодности. Et l'attente définit le niveau de ta famine, de ta faim. И степень твоей голодности определяет, насколько ты можешь кушать или взять, получить. Le niveau de ta faim définit comment tu peux prendre, combien tu peux manger. Амин. Amen. Поэтому важно, чтобы мы всегда были голодными. Il est très important que nous soyons toujours affamés de la parole. Мы были всегда жаждущими. Et que nous soyons ceux qui ont soif de la parole. Блажение жажды. Bienheureux ceux qui ont soif. Блажение, казаться это какой-то нонсенс. Et bienheureux, on peut dire peut-être c'est un non-sens. Как это блажение или же счастливые по-современному? Et comment on peut dire bienheureux ou bien ceux qui sont dans la joie. Те, которые жаждут, те, которые голодны. Как это может быть счастливый, если он голодный? Comment on peut être dans la joie quand on a faim, on a la soif. Речь идет именно о духовной пище. On parle de la nourriture spirituelle. Потому что голод именно притягивает по максимуму слово. Parce que la faim, la soif attire au maximum la parole de Dieu. Уровень твоей голодности определяет уровень степени или уровень пищи, сколько ты сможешь количество принимать. Le niveau de ta foi détermine le niveau ou bien la quantité de la nourriture que tu peux attirer ou bien prendre. Однажды Иисус сказал ученикам: Un jour, Jésus a dit à ses disciples, я много имею сказать вам, j'ai beaucoup à vous dire, но вы не можете вместить. mais vous ne pouvez pas le contenir. То есть Иисус увидел, что вот, степень их открытости, чтобы принимать, ну, оно ограничено сейчас. Jésus avait vu le niveau qu'ils avaient pour recevoir était limité. Он говорит: у меня еще есть что вам сказать, еще есть что вам дать. Il a dit, j'ai encore quelque chose à vous dire, j'ai encore à vous donner. Ну, вижу, что вот сейчас немножко уже вы не можете уже. Et je vois que maintenant, vous ne pouvez plus là. Другими словами, En d'autres mots, наш голод, оно притягивает Слово Божие. notre faim, notre soif attire la parole de Dieu. Амен. Amen. Амен. Amen. Так что слава Богу. Gloire à Dieu. Да. Oui. Сегодня у меня такая тема. Aujourd'hui, j'ai un thème. Оно взято из одной народной пословицы. Il a été pris d'un des proverbes populaires. У соседа за забором трава зеленее. L'herbe est toujours plus verte ailleurs. Или там тоже про яблоко, да, можно тоже и яблони там, и какие, что там яблони, они какие там у соседа.
Et pour Я la блоки. pauvre, Какие там si я on peut блоки в dire, соседа? qu'est-ce qu'on peut dire par rapport à la Сладче, pauvre, да? par Или как rapport там, да? Вот. C'est toujours, c'est toujours un De bon meilleure fruit, qualité. de meilleure qualité chez le voisin que chez soi. Конечно, когда мы говорим об этом, Bien sûr, об quand этой nous parlons de пословице, cela, первая мысль, которая возникает у нас, la première idée qui nous visite, qui vient à notre mentalité, это просто зависть. c'est le fait que la personne a la jalousie. Это зависть. То есть у меня, но забор и тут высокий, еще надо какую-то табуретку поставить, там, наверное, лучше. Et j'ai chez moi ici, mais il faudrait que je puisse mettre une chaise pour monter, pour voir un peu loin chez le voisin là-bas, c'est mieux. Но я не буду говорить о зависти. Je ne vais pas parler de la jalousie aujourd'hui. Потому что когда мы рассматриваем эту пословицу, Et quand nous regardons ce proverbe populaire, мы можем с вами просто увидеть, nous pouvons voir avec vous, что как бы я беру как бы вот два основных действующих лиц. et comme si je prends deux figures qui agissent, Есть сосед il y a le voisin и есть я. et il y a moi. Если мы смотрим на эту пословицу с моей стороны, Et si nous regardons à ce proverbe de mon côté, у меня это просто жадность. Это у меня просто желание взять чуть зависть, жадность и так далее. c'est juste la jalousie, le désir de prendre ce qui ne m'appartient pas. Но так как тут все свои, по народному, по-простому, так как пословица простая, народная, и по народному перевести, у нас просто жаба Давид. Comme c'est simple, comme c'est entre nous, j'aimerais juste dire de façon simple, c'est... On ne peut pas traduire, mais on veut dire que je vais prendre ce qui est chez le voisin. J'ai mal ce que le voisin n'est que moi je n'en ai pas. Donc je vais prendre ce qui l'appartient. Поэтому Voilà pourquoi я не буду идти в это направление je сегодня. vais parler dans cette direction Но aujourd'hui. я хочу говорить в другой стороне. Mais je vais parler de l'autre То côté, есть сторона соседа. du côté du voisin. Если у него трава зеленее, Et si chez le voisin, l'herbe est plus verte que nous le pensions, и это на самом деле правда, так оно и есть, et en réalité c'est ce qu'il y en a, скорее всего, certainement, он заботится о траве. il s'occupe de son gazon. Скорее всего, он ухаживает. Certainement, il prend des mesures pour s'en occuper. Скорее всего, он трудится. Certainement, il est en train de travailler sur Он son gazon. прилагает какие-то усилия. Il a accompli certaines actions, il fait un certain travail. Возможно, я не вижу, как это происходит. Peut-être que je ne vois pas comment cela se Я только passe. замечаю, что это зеленее. Je remarque seulement que son gazon И est мне vert. кажется, что он просто лежит на диване, и там просто трава сама, и она как нормально, как покошена трава, все хорошо, чисто, аккуратно. Просто мне кажется, так просто у него ангелы ночью приходят и все делают. Et j'ai l'impression que lui, il est assis seulement sur le divan, sur le sofa, et que l'herbe devient elle-même verte, et que l'ange vient la nuit pour travailler sur cette herbe. Это не так. C'est pas comme ça. Если трава у соседа зеленее, значит, скорее всего, он трудится над ней. Et si le gazon du voisin est plus vert, certainement, il travaille dessus. То есть, он не относится небрежно к тому, что ему принадлежит. C'est-à-dire qu'il n'est pas négligent par rapport à ce qui lui appartient. Поэтому сегодня я буду говорить о небрежности. Voilà pourquoi je vais parler aujourd'hui de la négligence. Видите, я ушел от соседа, от жадности, я пришел к нам. Vous savez, je suis parti du voisin, du fait que tu veux reprendre ce qui lui appartient, je reviens maintenant vers nous. Да, хочу говорить о небрежности. Oui, je vais parler de La négligence. la négligence. Я искал определение. J'ai cherché la définition, Потому что очень часто, когда мы говорим о небрежности, есть какой-то угол, который мы не замечаем. et souvent quand nous parlons de la négligence, il y a un angle que nous négligeons. И мы сами понимаем даже, что даже
даже в судебных делах небрежность, она наказуема. Et nous, il y a certaines choses que nous ne comprenons pas, même sur le côté criminel, la négligence peut porter des accusations. Допустим, человек может в каком-то выстрелить, потому что он небрежное обращение с оружием может привести к последствиям. C'est-à-dire qu'une personne qui n'a pas été attentive, qui a été négligent avec une arme, ça peut apporter des conséquences. Небрежное отношение к твоему дому может сделать так, чтобы потолок отвисит и упадет даже, как в притче написано об этом. Et la négligence par rapport à ton plafond peut faire que le plafond peut tomber, comme cela est écrit dans le proverbe. То есть у небрежности есть последствия. La négligence a une conséquence. Последствия. Les conséquences. Они могут быть разные. Tu peux en avoir différentes. И я посмотрел определение небрежности. Et j'ai regardé la définition de la négligence. Это определение, оно более как юридическое. Et cette définition est beaucoup plus juridique. Небрежность – это преступление, при совершении которого лицо не предвидело возможности наступления в результате своих действий или бездействия какой-то опасной ситуации. Alors, la négligence, c'est une allégation quand une personne a fait quelque chose sans prendre en considération qu'il pouvait y avoir des conséquences par rapport à son action. То есть есть момент, и когда человек бездействует, Il y a un moment quand la personne n'agit pas, или же когда он действует неопрометчиво, ou bien quand il agit sans prendre en considération tout autour. что здесь могут быть последствия, Ici, il peut y avoir des conséquences, что здесь могут быть последствия. et que ici, il peut ne pas avoir de conséquences. Я подчеркиваю этот факт. Je souligne ce fait. Важно в небрежности не только момент такой, что человек как бы забывает, ничего не делает. Нет. Даже когда он делает, но не так, как нужно, это тоже небрежность. Il est très important de remarquer dans la négligence, c'est pas quand pas juste quand la personne fait quelque chose avec négligence, ou bien quand il le fait, mais il applique aussi la négligence à l'intérieur de ce qu'il a fait. То есть легкомысленное отношение к чему-то. C'est-à-dire que sa manière de se comporter de façon sans responsabilité. Поэтому, когда мы говорим о небрежности, Voilà pourquoi quand nous parlons de la négligence, нам с вами нужно понимать прежде всего, nous devons comprendre avant tout, что можно говорить о небрежности только в том случае, on peut parler de la négligence seulement dans le cas когда у этого человека есть et ответственность. quand cette personne a une responsabilité. Когда человек знает, о чем дело идет. Quand la personne sait de quoi on parle. Когда человек имеет способность, как сказать, влиять на эту вещь, на Et эту quand la ситуацию. personne a une capacité d'influencer, d'agir à cette chose. Я помню один раз, Je me rappelle un jour, это было в Украине, c'était en Ukraine, это было Эве было где-то 5 лет. ma fille Eve avait à peu près 5 ans. И нам нужно было ехать в Трускавцы. Et nous Truskavets. de voyager, aller dans une autre ville qu'on appelle Truskavets чтобы отдохнуть. pour se reposer là-bas. И там пригласили служить, и потом там надо было отдохнуть. Et on nous a invités là-bas pour servir et on allait en profiter pour se reposer. Церковь Джерело Жития. L'église c'est Jérusalem. И мы приехали в Киев, сначала поехали в Киев, потом есть поезд Киев-Трускавец. Et il fallait aller d'abord à Kiev. De Kiev, il fallait prendre un autre train qui nous amenait à Turkavets. И в Киев там были друзья, которые там À живут. Kiev, il y avait des amis qui habitaient là-bas. Поэтому мы остановились сначала у друзей, Voilà они, которые pourquoi. время, потому что мы их давно не видели. Nous avons pris un temps de rester avec les amis à Kiev parce qu'il faisait longtemps qu'on ne l'avait pas vu. Потому что обычно, когда мы так ездили, мы всегда делали Луганск, Киев, Киев, Трускавец, Трускавец, Львов, Львов, Керчь, и потом мы возвращались. Всегда так было у нас путь всегда, поэтому маршрут у нас был такой определенный всегда. Et souvent, quand nous partions comme ça, nous faisons Lugansk, Kiev,
Kiev, nous allons à Tcherkavet, Tcherkavet, nous allons à Lvov, Lvov, nous allons à Kiev. И мы были в Киеве Et nous étions à Kiev 2 дня. pendant 2 jours. У нас были уже билет на Трускавец. On avait déjà le billet pour aller à Truskavet. Значит, я знал время отъезда Vous поезда. connaissez quand est-ce le train allait partir de Kiev. И мы общались. Я знаю, что поезд все равно вечером, где-то в 6 или в 7, что такое там поезд был такой. Et nous étions en train de parler avec les autres. Je savais que le train, souvent, c'est la soirée vers les 18. И мы общаемся, но друзья не так далеко живут от вокзала, и этот друг, он такой очень хороший водитель. Когда он на газ жмет, он жмет. Et les amis n'habitaient pas trop loin de qu'on appelle la gare des trains. Et c'est celui, quand il conduit, quand il appuie sur le pédale, il aime vraiment la vitesse. И мы общаемся. И я смотрю, говорю, пожалуйста, Вадим, Vadim, il est Время. temps qu'on puisse aller. Ты знаешь, от нас до вокзала сколько тут? Ну, минут 20. Il dit, tu sais, de chez moi jusqu'à aller à la gare, c'est quoi, 20 minutes? Хорошо. Je dis, ok. Обычно я человек, я люблю приходить раньше, намного. J'aime venir à la gare un peu plus tôt. Если есть что-то, которое меня, извините, пожалуйста, такое выражение, выводит из себя больше, это просто непунктуальность. Vous savez, s'il y a quelque chose qui me fait sortir de moi, c'est quand il y a la ponctualité. Я не люблю. И поэтому, когда я сам опаздываю, просто я себя ужасно чувствую. Voilà pourquoi quand moi-même je suis en retard, je ne me sens pas bien. Я вчера посмотрел на Фейсбуке, такая фотография интересная. Hier, j'ai regardé sur Facebook, il y avait une photo intéressante. Там муж говорит жене, дорогая, давай пойдем. Le mari dit à sa femme, ma chérie, ma belle, c'est le temps d'aller. И она ему говорит, Et elle répond, подожди, дорогой, только помаду, как наношу, только помаду накрашусь, и я сейчас приду, сейчас выйду. attends-moi, mon mari, je mets juste la pommade et puis je vais venir. И муж, вдогонку, тогда муж говорит ей, тогда я успею машину покрасить. Et en ce moment, le mari lui dit que dans ce cas, j'ai le temps de mettre la peinture sur le véhicule. И там в комментах написали так, что и еще почую, потом помыть еще. Et dans les commentaires, elle a dit, tu as encore le temps de laver ta voiture. Ладно. Итак, Et voilà, берем машину, on prend la voiture едем. et nous allons vers la Это gare. же Киев, Et c'est Kiev. пробка. Il y a beaucoup il y a le trafic. Хотя он знает остальные дороги, он как местный, он знает, какие дороги, он обошел как можно, все. И мы приехали на вокзал. Et étant donné que c'est une personne qui habitait là-bas, il connaissait tous les chemins. Et nous sommes quand même arrivés à la gare. И мы, интересно, мы подъезжаем к вокзалу. Intéressant, quand nous arrivions à la gare, Там, ну, как в Киеве там идешь, там как аллея большая, и сразу там номера вашего, как называется, этот, платформа, перрон, платформа. И я увидел, мы сразу туда побежали, с сумками бежим. et quand nous arrivions, il y a le tableau d'affiche, on voit là-bas, c'était quoi le numéro de notre plateforme, on a pris les valises. Я, et nous друг, commençons là-bas. Moi, mon Вика ami, и Vika Эва. et Eva. Мы подходим Et к nous поезду. arrivions là où il y avait le train, И на наших глазах et devant nos yeux, поезд отходит. le train s'en va. Вот, знаешь, я до сих пор помню, даже когда я с тем другом мы созванивали, разговаривали, он говорит всегда, наш поезд уехал. Et là, ma fille qui dit, papa, notre train est parti. И я смотрю, Et je regarde. был бы я один, Et si j'étais seul, сумку на плечо и je mettais le sac sur les и épaules поехали. et j'allais sauter sur le Тут же train. жена и ребенок. Mais si j'ai la femme et И j'ai на l'enfant, наших глазах et à nos yeux, поезд просто проезжает. et le train est en train de passer. И мы пропустили этот поезд, пришлось купить другой билет. Nous avons manqué ce train, il a fallu То есть acheter notre были billet. определенные последствия, из-за чего? Из-за Il небрежности. y avait des conséquences par rapport à quoi? C'est par rapport à la négligence. Я был способным J'étais capable прийти вовремя. de venir à temps. Я знал, когда время Je поезда. savais c'était То quoi есть le все temps qu'il было в fallait моих venir. силах, но Tout était sous mon contrôle, mais я просто так был таким,
parce que nous n'y brise, nous n'y vinimatin, tak skaje. Je n'avais pas été attentif, j'ai permis cela. Amen. Amen. Поэтому, когда мы говорим о небрежности, Voilà pourquoi quand nous parlons de la négligence, нам нужно понимать, nous devons comprendre что из-за небрежности мы можем не достичь то, что мы могли бы достичь. par rapport à la négligence, nous pouvons ne pas atteindre ce qu'on devrait atteindre. Из-за небрежности последствия могут быть серьезные. Et par rapport à la négligence, les conséquences peuvent être sérieuses. В Библии есть множество примеров. Dans la Bible, il y a beaucoup d'exemples. Я хочу взять пример, который написал в книге Бытие, 25 главу. Et je vais prendre l'exemple qui est écrit dans le livre de Genèse, le chapitre 25. Речь идет о детях Исаака и Ревекки. On parle des enfants d'Isaac et de Rebecca. Бытие 25-27 стиха читаю. Genèse 25, le chapitre, le verset 27. Я буду читать, toi tu dis seulement tel verset, tel. Pour qu'on puisse pas lire en français, parce que ça va prendre beaucoup de temps. Tu vas seulement citer, tu vas seulement dire tel verset, ok? Ok, nous allons juste donner les versets en français et la lecture sera faite en russe. 27 стих. Le verset 25. 27. 27. Дети выросли. И стал Исав человеком искусным в звероловстве, человеком полей, а Иаков человеком кромким, живущим в шатрах. 28. 28. Verset 28. Исаак любил Исава, потому что дичь его была по вкусу его, а Ревека любила Иакова. 29. Le verset 29. И сварил Иаков кушанье, а Исав пришел с поля усталый. 30. Le verset 30. И стал Исав, и сказал Исав Якову: дай мне поесть красного. Красного это, ибо я устал. От всего дано ему прозвище Едом. 31. Le verset 31. Но Яков сказал: продай мне теперь же свое первородство. Исав, 32 стих. Verset 32. Исав сказал: вот, я умираю, что мне в этом первородстве? 33. Le verset 33. Яков сказал: поклянись мне теперь же. Он поклялся ему и продал первородство свое Якову. 34 стих. Le verset 34. И дал Яков Исаву хлеба и кушанье из чечевицы. И он ел и пил. И встал и пошел. И пренебрег Исав первородство. Amen. Amen. Tu peux lire le verset 34 en français. Alors Jacob donna à Esau du pain et du potager de lentilles. Il mangea et but, puis se leva et s'en alla. C'est ainsi qu'Esau méprisa le droit d'aînesse. Amen. Amen. Итак, в Израиле En Israël, дети понимали, что такое первородство. les enfants comprenaient le droit d'aînesse. Первый сын знал, кто он, Le premier fils savait qui il était, потому что он был первым наследником. parce que c'était le premier héritier. И поэтому быть старшим сыном, Voilà pourquoi être le fils aîné, ты автоматически получал благословение от отца. tu recevais automatiquement la bénédiction de la part du Père. И дети, и Яков, и Исав, они знали об этом. Et les enfants de Jacob et Isaac, ils connaissaient cela. Поэтому я не говорю именно о самом обмане, я об этом не говорю. Voilà pourquoi je ne parle pas moi-même, je ne parle pas du mensonge lui-même. Но я беру сторону Исава. Je prends du côté de Jacob. Он пришел, Il est venu, и ему говорят: on lui dit, продай, vends, продай, vends, продай. vends. В Израиле, когда речь идет именно о продаже, это речь идет о продаже. Et en Israël, quand on parle de vendre, ça veut dire qu'il faut vendre. Потому что слово «долг» — это другое слово. Продай, значит, твои права собственности перейдут мне. Ça veut dire que quand on vend, ça veut dire que tes droits de propriété reviennent à la personne qui a acheté. Теперь я стану хозяином. Maintenant, c'est moi qui suis le propriétaire.
Исав знал, что есть в первородстве. Esau savait qu'est-ce qui était dans le premier naissance. Потому что здесь написано, что когда он покушал, он встал, он пренебрег. То есть он понимал, что он совершал. Et quand il s'est réveillé, quand il a mangé, il s'est mis debout, il comprenait qu'est-ce qu'il avait accompli. Другими словами, он небрежно относился к первородству. En d'autres mots, on peut dire qu'il agissait de façon négligente au droit d'aînesse. Это было благословение, Et c'était une bénédiction. но он из-за кушания, Et lui, du fait qu'il fallait manger, и притом один раз et en plus, une seule fois seulement, отдал это. il a donné ce Он droit. продал. Il a vendu ce Его, droit. его, как сказать, мысли Якова были неправильные, но Яков у него не украл. То есть мысли были неправильные, но Яков пришел к деловому. Я покупаю у тебя. То есть я тебя не ставлю пистолет, я у тебя покупаю. Jacob est venu, il n'avait pas de mots, il n'a pas menti, mais il est venu dire que je t'achète le droit d'aînesse. Сам факт приобретения, вот этот момент сделки, он был нормальный, то есть тот продал. Конечно, мысли за это были неправильные, но сам момент вот, сделки, там ничего, нет нарушения, ничего. Et bien sûr que l'intention n'était pas bonne, mais le fait de faire cette action, de vendre le droit d'aînesse, ça a été fait de façon correcte. И Исав пренебрег. Et Esau a négligé. Почему он пренебрег? Pourquoi il a négligé? Потому что он не ценил. Parce que Esaü n'avait pas valorisé. Пренебрежение имеет место там, где ты имеешь и права, где ты имеешь и ответственность, где ты можешь приступить или не приступить. То есть у тебя есть как власть над этой вещью. Et la négligence vient dans le domaine là où tu as le pouvoir sur la chose, tu as le droit et tu as la responsabilité. Amen. Amen. Итак, Et voilà, мы видим здесь, nous voyons ici что Исав пренебрег первородство. Esaü a négligé le droit d'aînesse. Он знал, что это такое. Il savait c'était quoi. Потому что позже мы читаем эту историю, потом он пришел, он даже плакал. Папа, пожалуйста, где благословение мое? Он понимал, что такое. Parce que quand nous continuons à lire l'histoire, il est venu plus tard, on disait à son père, Papa, où est la bénédiction pour moi? Важно в нашей жизни, Il est important dans notre vie чтобы мы понимали, et que nous comprenions, Бог нам что-то дал. Dieu nous a donné quelque chose. Бог тебе и мне что-то открыл. Dieu t'a ouvert, t'a révélé toi et moi quelque chose. Или же Бог в тебе вложил именно какой-то талант. Ou bien Dieu a investi en toi un talent. Возможно, как мы называем, врожденное. Comme nous le disons, de la naissance. Но все равно это от Бога. Mais de toute façon, c'est de la part de Dieu. И ты и я, мы можем или развивать это, Toi et moi, nous pouvons développer cela, или пренебрегать этим. ou bien nous pouvons négliger cela. Если мы будем развивать, мы будем вкушать от плоды того, что мы развиваем. Et si nous allons développer, nous allons manger du fruit. de ce Если que nous будем développons. пренебрегать, мы тоже вкусим плоды. Только какие плоды они будут? Et si nous allons négliger, nous allons également manger du fruit de ce que nous avons négligé. Что Et quel там fruit? есть плоды, Et que ça soit là-bas, il y a что des здесь fruits. есть плоды. Et que ça soit ici également du fruit. Аминь. Amen. Откроем с вами Nous allons ouvrir avec vous второй Паралипоменон, 29 главу. 2 Chroniques, Nous allons ouvrir le 2 Chroniques, 29 главу. le chapitre 29. Речь идет о царе Езекии. On parle du roi Ézéchiel. Ézéchias. Ézéchias, oui. Библия говорит о нем, La Bible parle de lui. что он лучший царь, который был в Израиле. C'était le meilleur roi qui était en Israël. Хотя мы видим кончину его по-другому, но пока то, что Библия оставляет это свидетельство. Et nous voyons bien sûr sa fin qui n'était pas bonne, mais la Bible laisse toujours son témoignage. Его отец был идолопоклонником.
Et son père, c'est celui qui était un adorateur des idoles. Поэтому Езекия, Voilà pourquoi Ézéchias, он восстановил богослужение в Израиле. il a rétabli le culte à Dieu en Israël. Он позвал священников и левитов. Et il a appelé les sacrificateurs et les Он lévites. говорит, освятитесь. Il a dit sanctifier. Уберите все, что не нужно из храма. Enlever tout ce qu'on n'a pas besoin dans le temple. Нужно навести порядок в храме. Il faut mettre de l'ordre dans le temple. Он навел порядок. Il a apporté un certain ordre. И снова богослужение начали происходить так, как нужно было. Et on a commencé à adorer Dieu comme cela devait se passer. Но есть одна фраза, Mais il y a une phrase на которую я хочу обратить наше que внимание. j'aimerais attirer notre То, attention. что он сказал Ce qu'il a dit. левитам и священникам. Ce qu'il a dit aux Lévites Это et aux стих 11. sacrificateurs. C'est le verset 11. То есть 2 Паралипоменон 29:11. 2 Chroniques 29, le chapitre 11. Он говорит такие слова. Il dit ces paroles. Дети мои, обращаясь к левитам и к священникам, Il dit, mes fils, en s'adressant aux Lévites et aux sacrificateurs, не будьте небрежны, cessez d'être négligents, ибо вас избрал Господь. car vous avez été choisis par l'Éternel Предстоят лицу Его. pour vous tenir à son service devant Служить lui, Ему и быть у Него служителями. pour être ses serviteurs et pour lui offrir, pour le servir. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. Езекия, он говорит левитам и священникам. Ézéchias dit aux Lévites et aux sacrificateurs, Дети мои, mes fils, не будьте небрежны. cessez d'être négligents. Не будьте небрежны. Cessez d'être négligents. Потому что левиты и священники, каждый из них знал, к чему он призван, и что он должен делать, и как они должны поступать в Дом Parce que Божий. les Lévites et les sacrificateurs, chacun d'entre eux savait à quoi il a été appelé, comment il devait servir et comment cela devait se faire. Каждый из них знал. Chacun d'entre eux le savait. И когда он снова восстановил богослужение, Et quand il a rétabli le culte à Dieu, он говорит, мои дети, il a dit, mes fils, не будьте небрежными. ne soyez pas négligents. Сколько из нас знаем, что молитва нужна? Combien d'entre nous savent que la prière est importante? Но столько из нас также в то же самое время пренебрегаем молитвой. En ce même temps, combien d'entre nous, en même temps, négligent la prière? Иногда даже как родители. Et parfois, comme parents, Мы приходим в воскресенье на богослужение nous venons dimanche au culte с нашими детьми. avec nos enfants, Им служат. on les sert, Но мы сами пренебрегаем служение нашим детям дома. et nous-mêmes, nous négligeons le ministère ou bien de servir nos enfants à la maison. И нам кажется, что за 2 часа в неделю Et nous pensons pour 2 heures dans la semaine, это сильно повлияет на них. et cela va influencer nos enfants. То есть небрежность всегда имеет место там, где человек знает, как правильно делать. La négligence a toujours la place là où la personne sait, il connaît comment faire, mais il ne le fait pas. Мы с вами знаем эту историю в Библии, Vous et moi, nous connaissons cette histoire dans la Bible. когда Иисус говорит такие слова, Quand Jésus déclare ces paroles, что когда нечистый дух выходит из человека, et quand un esprit impur sort d'une personne, он идет по безводным местам. il va dans un lieu aride, Но потом они возвращаются, après ils reviennent, и они пытаются опять вернуться туда. ils essaient encore de revenir dans Но le если corps этот des дом не занят, Et si la maison n'est pas occupée, они еще могут войти еще больше даже. ils peuvent rentrer encore beaucoup plus. То есть снова небрежность. Encore la négligence. Да, человек получил свободу. Oui, la personne a été libérée, Эти духи ушли. ses esprits sont sortis. Но это уже задача человека позаботиться, чтобы они не вернулись. Et c'est maintenant la responsabilité de la personne de s'occuper que ces Но esprits если ne reviennent мы plus. будем небрежными, Et si nous serons négligents, это не вопрос Бога. ce n'est pas la question de Dieu. Если мы будем небрежными, Et si nous serons négligents, это не его, извините, такое слово, как выражение, как вина. et ce n'est pas la faute de Dieu, excusez-moi de Потому ce что mot, мы уже
освободить, то есть нам уже дали свободу. Parce que nous avons été déjà libérés. On nous a Теперь donné это la уже libération. наша задача. C'est maintenant notre responsabilité. Поэтому Иисус говорит, Voilà pourquoi Jésus déclare, тот дичный дух, он уходит, его выгонят, он уходит. il dit l'esprit impie, on le chasse, И il sort. заметьте, что когда он Et возвращается, remarque quand il revient, он не сразу заходит. il ne rentre pas directement. Он сначала смотрит, если Il дом regarde d'abord. не занят, Si la maison n'est pas occupée, значит, даже дьявол допускает, что, скорее всего, человек поступит мудро, он закроет двери. et même le diable donne l'impression que certainement la personne peut agir de façon sage et fermer la porte à l'esprit impur. Но, Mais он возвращается il revient, и видит, что дом открыт и пуст. il voit que la maison est ouverte et elle est vide. Вопрос именно в том, что мы не уделили должное внимание состояние этой комнаты или нашей души или нашего духа. Et la question est que nous n'avons pas pris assez de temps pour s'occuper de l'état de notre maison, notre esprit ou bien de notre âme. Нам нужно быть очень внимательными. Nous avons besoin d'être Я attentifs. благодарен Господу. Je remercie le Seigneur Позапрошлое воскресенье que le dimanche d'avant, пастор Петр и еще 3 дня семинара le pasteur Pierre et 3 jours de séminaire que nous avons eu с пастором Иваном. avec le pasteur Yvan. Это было потрясающее служение. Et c'était un bon culte. Мы были благословены. Nous étions bénis. Слово было высвобождено. La parole a été libérée. Мы слушали Слово Nous Божье. avons entendu la Мы parole de принимали Dieu. Слово. Nous avons reçu Мы la были parole. очень рады. Nous étions très На contents. самом деле, En réalité, это одна часть. c'est une partie. Это одна часть. C'est une partie. Это одна часть. C'est une partie. Если ты откроешь послание к евреям, 2 главу, 1 стих посмотрим. Et si tu ouvres le livre des Hébreux, le chapitre 2, le premier verset, Смотрите, что написано. regardez ce qui est écrit. Почему мы должны быть особенно внимательны к слышанному? C'est pourquoi nous devons d'autant plus nous attacher aux choses que nous avons entendues, Чтобы не отпасться. de peur que nous ne soyons emportés loin d'elles. Нам нужно, я обращаю внимание, нам нужно быть очень внимательными к слышанному. J'attire l'attention, nous devons faire attention à ce que nous entendons. Это важно. C'est important. Потому что Слово Божье формирует тебя и меня. Parce que la parole de Dieu te forme, Мы nous forme можем слышать également. самые величайшие откровения, которые только есть. Nous pouvons avoir la plus grande révélation qui peut exister. Нам могут здесь служить самые великие проповедники. Un grand serviteur peut nous servir ici. Но если мы не будем внимательны к тому, что мы слышим, Et si nous n'allons pas prêter ou bien être attention à ce это que nous слово entendons, так и останется без плода. et cette parole va demeurer sans Если fruit. мы небрежно будем относиться к слышанному, Et si nous allons de façon négligente nous comporter par rapport à ce que nous entendons, то мы рискуем не иметь или же не видеть плода. nous risquons de ne pas voir les fruits. Вопрос не в том, что слово было неправильное. La question n'est pas que la parole n'était pas bonne, Нет. Но. Вопрос La в question. нашей небрежности. c'est par rapport à notre négligence. И поэтому нам кажется, что трава зеленее там и там. Voilà pourquoi nous pensions que l'herbe est beaucoup plus verte là-bas, là-bas et là-bas. Вопрос. La question, То же самое слово, которое он там проповедует, то же самое, что он здесь нам проповедовал. la même parole qu'il prêchait là-bas, c'est la même parole qu'il nous a prêché ici. Амен. Amen. То же самое слово. La même parole. Но в чем вопрос? Mais en quoi est la question? Наша способность Notre capacité слышать. d'entendre. Не слышать на уровне души. Pas entendre au niveau de l'âme. Когда просто как щекочет, и нам радостно просто на уровне души. Et comme si ça te chatouille au niveau de l'âme seulement. Нет. Non. Насколько ты это слово слышал и пускаешь внутри себя. À quel point tu entends cette parole et tu la fais passer à l'intérieur de toi. Потому что слово, которое ты и я мы слышим, Parce que la parole que toi et moi nous entendons, оно принесет плод. elle va apporter un fruit. То же самое слово La même parole, приносит плод там, где мы видим, что зеленее трава. elle va apporter du fruit là où nous voyons que les herbes sont vertes.
Тогда почему бы то же самое слово не принести плод и здесь? Et pourquoi la même parole ne va pas apporter du fruit ici? Как я сказал вначале, Comme je l'ai dit au début, трава зеленее у соседа, потому что он заботится о своей траве. l'herbe est verte chez le voisin parce qu'il s'en occupe. Трава зеленее у соседа, L'herbe est verte chez le или же voisin. яблоки хорошие у соседа, потому что он заботится о яблоне. Et même le pommier, il est bon chez le voisin parce qu'il s'occupe de son pommier. Он трудится над. Il travaille sur. Они принимают слово и растворяют его верою. Ils reçoivent la parole, ils le mélangent avec la foi. Тогда плод придет. En ce moment, tu vas avoir du fruit. Тогда мы не будем смотреть там, как там трава зеленее, мы будем замечать, что и наша трава начинает быть зеленой. Et nous n'allons pas regarder là-bas comment l'herbe est verte. Nous allons commencer à remarquer ici chez nous que l'herbe devient de plus en plus verte. Ah, наша трава тут Ah, notre herbe ici, notre gazon ici, была, не была. qu'il soit ou qu'il ne soit pas, Гиблое дело. c'est une affaire perdue d'avance. Там, Là-bas, видишь, tu vois, вот трава, вот газон, voici le gazon, voici le vrai gazon. чисто, обстрижен, Clair, bien аккуратно. nettoyé, bien entretenu. Это не ангелы, это C'est pas стригут. l'ange qui s'occupe de ce gazon. Это люди. Ce sont des humains. Мы зашли в ту церковь, Nous там sommes так partis dans cette чисто, église. C'est аккуратно, clair. чисто. C'est, Чисто, propre. потому что кто-то заботится. C'est propre parce qu'il y a quelqu'un qui s'en occupe. О, мы были у той дома. Et nous étions dans cette maison. Так аккуратно, красиво, Là-bas, c'est чистенько. bien joli, Потому что c'est bien кто-то fait. убирает в этом Parce qu'il y a доме. quelqu'un qui s'occupe de cette maison. Амин. Amen. Трава зеленее там, где над ней трудятся. L'herbe est verte là où on travaille dessus. Евреям 4 главу, Hébreu, le chapitre 4, стих 2. le verset 2. Вы понимаете слово? Нормально? Vous comprenez la parole, c'est correct? Нормально? Хорошо, слава Богу. Gloire à Dieu. Евреям 4:2 Hébreu 4, 2, написано такие слова. il est écrit, Ибо и нам оно возвещено, как и тем, но не принесло им пользы слово слышанное, не растворенное верой слышавших. car cette bonne nouvelle nous a été annoncée aussi bien qu'à eux, mais la parole qui leur fut annoncée ne leur servit de rien, parce qu'elle ne trouva pas de la foi chez eux qui l'entendirent. Я сейчас сделаю другой, прочту другой перевод. Et je vais lire maintenant une autre traduction. Это Кулаковский, наверное. Ведь нам также, как и этим восставшим, была возвещена радостная весть. Но им эта весть никакой пользы не принесла, потому что они не приняли ее верой. Car nous aussi, nous avons entendu une bonne nouvelle, l'évangile tout comme eux, mais le message qu'ils ont entendu ne leur a servi à rien, car ils ne se sont pas associés par leur foi à ceux qui l'ont reçu. Итак, Et voilà. тут автор послания евреям говорит, Ici, l'auteur du livre d'Hébreux dit что нам, que ce soit nous, что им que ce soit eux, была проповедована та же самая радостная весть, il та a же été самая весть. annoncé la même parole, la bonne nouvelle. Однако En même temps, им eux, оно не принесло пользы. ça n'a pas apporté du fruit. И автор объясняет, почему. Et l'auteur explique pourquoi. Не потому, что они не слышали, Et c'est pas parce qu'ils n'ont pas entendu, не потому, что им не было проповедовано, parce que c'est pas parce qu'il ne leur a pas été prêché, не потому, что проповедник поменялся. c'est pas parce que le prédicateur avait changé. Нет, Non, тот же проповедник был, le même prédicateur, та же самая благая весть, la même bonne nouvelle, только seulement они
ne prignali i ni rastvarili vjerою. Ils n'ont pas reçu et ils n'ont pas mis ça en même temps avec leur foi. Amen. Amen. Вот в этом и вопрос. Et voici la question. Слово Божие, La parole de которое Dieu мы слышим, que nous entendons, все, что имеет отношение к Богу, ce qui est en relation avec Dieu, всегда требует наша вера. exige toujours notre foi, Но вера, Mais la foi, которая сопровождается делами. qui est accompagnée par les œuvres. Вера, La foi, как Яков об этом говорит, comme что Jacob l'a dit, вера que la без foi, дел мертва. Sans œuvre, elle est morte. Вера, La foi, которая ассоциируется с делами. qui est associée avec les œuvres. Вера, у которой есть какие-то конкретные шаги. La foi qui a des pas concrets. Именно это слово Et c'est cette parole принесет плод и принесет много плода. qui va apporter du fruit et beaucoup de fruits. Поэтому, когда Voilà Езекииль pourquoi, говорит, quand Ézéchias disait, дети мои, mes fils, не будьте небрежными. ne soyez pas négligents. Вас избрал Господь. C'est le Seigneur qui vous a Перестать choisi. пред Ним. Et vous devez être devant lui, Дорогие, bien-aimés, драгоценные, bien-aimés. точно так же и я хочу каждому из вас сказать. De la même façon, j'aimerais dire à Нас, chacun d'entre vous, nous, нас с вами vous et moi, избрал Бог. c'est Dieu qui nous a Бог choisis. любит тебя. Dieu t'aime. Бог за тебя. Dieu est pour Бог toi. не против тебя. Dieu n'est pas contre Люди toi. могут быть против тебя. Les gens peuvent Ничего contre toi. страшного. Il n'y a rien Если dangereux. Бог за тебя, Si Dieu est то pour все toi, равно кто против тебя. Et qui peut être contre toi? Бог за Dieu тебя. est pour toi. Бог за меня, Бог за нас. Dieu est pour moi, Dieu est Дорогие. pour nous, bien-aimés. И Езекииль говорит, Ézéchias дорогие, Бог избрал вас. Bien-aimés, Dieu И vous a если choisi. Бог тебя избрал, Si Dieu t'a значит, choisi, у него есть хороший план для твоей Ça veut жизни. dire qu'il a un bon plan pour ta vie. Значит, у него есть цель для твоей Ça veut жизни. dire qu'il a un objectif Значит, pour ta vie. он уже вложил что-то внутри тебя, который тебе нужно просто высвободиться. Ça veut dire qu'il a déjà mis quelque chose en toi que tu dois seulement В Царстве libérer. Божьем. Dans le royaume de Dieu, В Царстве Божьем dans le royaume de Dieu, нету людей без даров. il n'y a pas de gens qui n'ont Нету pas de dons. такого, что у меня дара нету. Il n'y a pas quelqu'un qui Что я peut dire никак qu'il не n'a могу pas de служить, dons. такого нету. Que je ne peux pas servir, Что ça я n'est Богу pas. не нужен, такого нету. Il n'y a pas ce genre. Дьяволу иногда удается обмануть людей. Le diable parfois arrive à mentir les gens, Заставь их поверить, de les forcer à croire что Бог их не любит. que Dieu ne les aime pas. Но я хочу тебе сказать, Mais j'aimerais te dire, Бог избрал тебя. Dieu t'a choisi. Бог избрал меня. Dieu m'a choisi. Мы избраны. Nous sommes choisis. Что такое избрать? Ça veut dire quoi, choisir? Значит, есть множество. Ça veut dire qu'il y a une И multitude. ты Et toi, отделен из множества для чего-то. tu as été mis de côté de cette multitude pour quelque chose. И ты отделен не приском, не мною. Et tu as été mis de côté pas par Christ, pas par Самим moi, Богом. par lui-même Именно Dieu. Он C'est lui. избрал тебя. C'est lui qui t'a Он choisi. избрал тебя. C'est lui qui t'a Но choisi. теперь Maintenant, Езекииль говорит этим. Ézéchias dit à Он им ceux-là, говорит. il leur dit, Другими словами, ваше колено, en d'autres mots, vos Lévi, genoux, Аарон, votre tribu, Lévi, les пожалуйста, Aaron. это Бог избрал вас, чтобы вы могли перестоять пред Ним. S'il vous plaît, c'est Dieu qui vous a choisi pour que vous puissiez vous mettre devant Не lui. будьте небрежными. Ne soyez pas négligents. Не будьте небрежными. Ne soyez pas négligents. Не будьте небрежными. Ne soyez pas Все, négligents. что мы имеем, Tout ce que nous avions, даже твою машину, même ta voiture, если не заботиться о ней, si tu ne vas pas t'en occuper, если не менять масло, s'il ne faut pas changer Вовремя. à temps, когда-нибудь коробка заклинит. quand tu auras un temps, à un certain moment, tu vas voir que la transmission va s'arrêter. Почему? Pourquoi? Ну, потому что это уже твоя задача, это уже твоя ответственность заботиться. Она ездит машина, да, но заботиться, то есть Parce que c'est ta responsabilité de t'en occuper. она может новая машина. Elle peut être une nouvelle voiture, hein? Супер. Une voiture super. Ну, как следить за ней? Mais comment s'en occuper? Как заботиться о ней? Comment s'occuper de la voiture? Я помню историю. Je me rappelle une histoire. С кем? Со мной, конечно. Avec qui? Bien sûr avec moi. Была машина, J'avais une voiture
Звали, название, не у меня. Я просто, Le знаете, thème, je vais dire, дети не знают, его звали Зузик. les enfants ne savent pas. Что здесь японская Le машина modèle, такая? c'était Zuzik. Quelle est cette voiture japonaise comme ça? Как японская, как Сузуки, Зузик. Рядом. C'est comme une voiture japonaise Zuzik, Suzik. Запорожье. Запорожец. La Он voiture, знает. le modèle était Zaporozhye. Это была машина, мамина машина. C'était la voiture de ma belle-mère. И я ее брал, чтобы куда-то... Et souvent, je la prenais pour des courses. Когда пока шел в церковь, не были машины. Et pendant qu'on n'avait pas encore de voiture à l'église. И, знаете, когда она не твоя, ну, иногда брал, иногда не забыли, а мама не всегда ездила. Et tu sais, quand c'est pas la tienne, parfois tu prends, parfois tu oublies. Maman n'utilisait pas toujours cette voiture. И в основном я беру и так Souvent, c'est далее, moi qui куда-то prenais поехал, все. pour faire quelque chose par là-bas. Je fais les courses, je revenais. И долгое время масло, никто не позаботился о масле. Et pendant longtemps, personne ne s'est occupé de l'huile. Уже, les segments, которые на поршне одеваются, они там уже сели, поэтому масса выходила, кольца уже как протерты, поэтому масса выходила на поршень сверху, и дым, и поэтому масса быстро уходила. Et la voiture mangeait beaucoup d'huile parce que les segments étaient déjà détruits et il y avait beaucoup de fumée. А я же об этом же не думал. Et moi, je ne pensais pas cela, je ne connaissais pas cela. И однажды Et un jour, меня пригласили служить в Красный Луч. et on m'a invité à aller servir à Krasnoluch. Я всегда кого-то брал, если служить. Je prenais quelqu'un avec moi pour aller servir. И обычно всегда, когда я всегда понимал, я всегда приходил на автовокзал, я смотрю, кто на Красный Луч, я всегда кого-то брал, два, там, если места есть свободно, бесплатно, я все равно туда, я всегда кого-то брал, и мы ехали вместе. Et souvent, quand je partais à Krasnoluch, qui est dans notre ville, je venais toujours à la gare, je posais la question, qui va dans cette direction? S'il y avait quelqu'un qui partait, je prenais une ou deux personnes, je prenais toujours avec moi. И мы едем. Et nous partions, voilà. Кто на Зузик не ехал, не может понимать прелесть. Et qui peut rouler dans cette voiture qu'on appelle Zuzik, ne pas comprendre que tu étais dans une très belle voiture? Особенно с моим ростом ты себя чувствуешь человеком. Surtout avec ma taille, tu te sens une personne. И не эти новые, да, а те еще, которые с крыльями, с крылышками. Pas les nouveaux modèles, mais les anciennes qui avaient encore des ailes. Если мама смотрит, мама, прости, пожалуйста. Si maman en Это train de nous suivre, твоя хорошая машина, s'il te хорошая, plaît, maman, хорошая, excuse-moi, прекрасная, c'est une спасибо. bonne voiture, merci. И мы едем. Et nous sommes dans la voiture. Еду, мы проезжаем Лутугина. Et après Там. village une ville qu'on appelle Lutugina, Проезжаем. et nous dépassons cette Слышу voiture, такой какой-то звук, пак! j'entends un bruit couc. Мы там все в машине как-то посмотрели, ну, особо, как бы, еще едет машина. Но нормально, едет. Nous qui étions dans la voiture, on s'est regardé, bon, écoute, la voiture roulait, on a continué. И едем дальше. Et on continue. Потом на какой-то момент мы только слышим. Машина остановилась. Après un certain moment, nous avons entendu ce bruit et la voiture s'est arrêtée. Самое важное, делать вид, что ты понимаешь, что произошло. Et ce qui est important, il faut faire. Ты же водитель. Tu fais semblant comme si tu comprends parce que tu es le conducteur. Важно хоть знать, где мотор находится в Запорожье. Ce qui est important, il faut connaître où se trouve le moteur dans cette voiture. Что получилось? Et qu'est-ce qui s'est passé? Просто долго масло не поменяли, потому Et что мама pendant особо longtemps, не ездила. on Я n'a ездил, pas я... changé l'huile et maman ne roulait pas dans cette voiture et moi qui le prenais de temps en temps. Поэтому я накрыл коробку. Et voilà pourquoi la transmission a sauté. То, что, возможно, стоило в тот момент где-то 5 или 10 гривен, как масло, стоило где-то чуть ли не $400, чтобы надо было мотор просто взять другой и поставить другой мотор. Et ce qui devait coûter dans le temps, si on avait changé l'huile 4 à 10 grivni, il m'a fallu payer 450 à $500 pour changer tout le moteur, mettre un autre moteur dans le véhicule. Надо сохранить хорошие отношения с мамой. Voilà pourquoi il faut avoir toujours des bonnes relations avec maman. Поэтому я решил мотор все вернуть, как машина была, это нормально. Voilà pourquoi j'ai pris la décision de remettre un nouveau moteur pour que le véhicule soit comme il était avant. То есть,
я пренебрег элементарным вещам. Ça veut dire que moi, j'ai négligé les choses élémentaires. И я поплатился. Et j'ai payé pour cela le prix. Это было в моих силах менять масло. Et c'était à ma puissance, à ma responsabilité de changer Конечно, можно было. cette huile. Oui, bien sûr, je pouvais le faire. Поэтому вопрос, Voilà pourquoi la как и question, здесь, не только в том, что слово, настолько мы принимаем и настолько мы действуем в соответствии без пренебрежения. et ce n'est pas juste la manière dont nous recevons, mais comment nous agissons sans négligence. В притче о сеятеле Et quand on voit le proverbe du semeur, есть там разные почвы. il y a différentes terres. Есть каменистые места, Il y a des terres là où il y avait les pierres, есть просто дорога, il y a juste le chemin, есть то поле, где немножко есть, как сказать, земля, но дальше не пускает. il y a une terre là où il y avait une petite couche fertile et puis par la suite ça pouvait pas Я не хочу pousser. это все рассказать. Но Je ne vais pas parler de tout в этой cela, притче показано, mais dans ce proverbe il a été montré как мы принимаем Слово Божие. comment nous recevons la parole de Dieu. Но в Матфея 13, 19 написано, Dans Matthieu 13, 19, il est écrit: ко всякому слушаему Слово о Царстве и не разумеющему приходит лукавый и похищает спасение в сердце его. toutes les fois que quelqu'un entend la parole du royaume et ne la comprend pas, le méchant vient et ravit ce qui est semé dans son cœur. Мы с вами слышали Слово о Царстве. Nous avons entendu avec vous Потрясающее Слово о Царстве. une bonne И parole par здесь rapport au написано не royaume. потому, что это Слово о Царстве, что оно автоматически принесет плод. Et ce n'est pas parce que c'est la parole du royaume qu'elle va automatiquement apporter un fruit. Нет. Non. Но если мы слышали Слово о Царстве, Et si nous avons entendu la parole du royaume мы не разумеем. et nous n'avons Мы pas не eu la заботимся compréhension, nous ne nous sommes pas верою это occupés, растворять. nous n'avons pas mélangé ça avec Мы notre foi пренебрежительно относимся к этому Слову. et nous avons То négligé как cette оно parole, пришло, que la manière dont elle est venue, так и оно останется без плода. et c'est comme ça qu'elle va demeurer Для sans того, fruit. чтобы плод был, Pour qu'il puisse avoir du fruit, Слово, la parole которое посеяно, qui a été оно sémée должно пойти глубже. doit aller en profondeur. Не просто принимать Слово Pas juste recevoir la parole и временно радоваться, et de temps en temps être как joyeux. написано там, что потом приходят, как сказать, искушения. Et comme il est écrit par la suite, vient les tentations Или же заботы века этого. ou bien tout ce qui préoccupe И dans что ce они monde. делают? Et qu'est-ce qu'ils font? Они не тебя убивают, C'est нет. pas eux, toi qu'ils se tuent. Они заглушают Слово. Ils sont en train de ne pas permettre à cette parole de Они donner fruit. заглушают Слово, чтобы это Слово стало без плода. Ils font à ce que cette parole ne puisse pas avoir de fruit. Слово будет у тебя. Tu avais la parole, Оно просто останется на уровне информации. elle sera seulement au niveau de l'information. Но оно не принесет плод Mais тогда. elle ne va pas apporter de fruit. Драгоценные. Bien-aimés, Мы дети Божьи. nous sommes les enfants Мы de Dieu. граждане Царства Небесное. Nous sommes les citoyens du У royaume de Бога Dieu. для тебя, для меня есть великое, Dieu est недоступное, pour toi et pour moi чего grand. до конца мы не знаем. Quelque chose Но jusqu'à оно la fin que nous есть. connaissons pas. Mais Возможно, ты, возможно, чуть видишь сквозь ту сказал, как гадатель. Возможно, ты что-то как бы видишь, но ты не до конца понимаешь, но что-то есть для тебя. Peut-être que tu vois, tu as l'impression, mais tu ne vois pas jusqu'à la fin. Mais il y a quelque chose pour toi. Но у Бога для тебя есть что-то. Mais Dieu a quelque Ну chose pour послушай, toi. Mais écoute-moi, нужен твоя часть. on a besoin de ta participation, de ta part. Какое место занимает забота этого века в твоем сердце? Et quelle est la place qu'occupent toutes les préoccupations de ce siècle dans ton cœur? Какое место занимает искушение или же испытание в твою жизнь? Quelle est la place qu'occupe la tentation dans ton cœur? Они приходят лишь для того, чтобы заглушать слово. Ils viennent juste pour étouffer la parole. А что такое заглушать Ça слово? veut dire quoi? Простым Étouffer la языком. parole de façon simple. Они приходят, Ils viennent чтобы заставить тебя думать, что это слово не сработает для твоей жизни. pour venir te forcer à croire que cette parole ne va pas agir pour Чтобы toi ты перестал верить. et que tu arrêtes Потому de что croire. слово, которое Parce не que la принято parole, верой, не растворено верой, оно плод не приносит. que la parole qui n'avait pas été mélangée avec la foi n'apportera pas
de fruits. Поэтому Voilà нужно, pourquoi. чтобы ты и я, Et on en a besoin que мы toi et moi, понимали que это, nous что comprenions мы cela, осознавали, que nous что reconnaissions Бог уже нам дал слово. que Dieu nous a Бог dit дал la тебе parole. обетование. Dieu t'a Ты donné читал les Библию promesses. об обетовании Tu Божьем. as lu la Нам Bible нужно не avec просто promesses. читать. Non, mais Нам pas нужно juste не lire, просто слышать об этом. pas juste Нам нужно entendre. стоять, Je dois te твердо mettre стоять и провозглашать. et déclarer И знать, что это мои права. et savoir Я que ce sont mes гражданин droits. Царства Божьего. Je suis le Я citoyen гражданин du royaume de неба. Dieu. Je Бог suis мой le citoyen Отец. du ciel. Бог мой Царь. Dieu est mon Père, il est Я mon roi. принадлежу Ему. Je Поэтому l'appartiens. то, что Он сказал, Ce qu'il a то, dit, что Он сказал, ce qu'il a даже dit, если не совпадает с тем, что я вижу, чувствую или как переживаю, Même cela n'a rien à voir avec ce que je vois ou bien я je sens. знаю, что то, что Он сказал, то и будет. Je sais ce qu'il a Потому dit, что c'est Его ce qui va Слово да arriver. и аминь. Parce que sa И я parole c'est da et amen. предпочитаю, Et je lis я предпочитаю et je préfère слушать, écoutez, довериться тому, что Он говорит confiance à в ce своем qu'il dit слове, dans то, sa что Он говорит parole, мне, ce qu'il me нежели dit, то, что обстоятельства будут мне говорить. ou bien faire mieux que faire confiance à ce que les circonstances me disent. Аминь. Amen. И не думай, что у соседа трава зеленее. Нет. Et ne pense pas chez le voisin, l'herbe est plus verte. Слава Богу за его трава. Gloire à Dieu pour Слава son Богу, herbe. что она зеленая и по правде. Gloire à Dieu du fait qu'elle est verte et c'est la vérité. Но что мешает нам, Mais qu'est-ce qui nous empêche чтобы у нас тоже трава была зеленая? et que chez nous, l'herbe soit également verte? Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дорогой, Bien-aimé, брат мой, сестра моя, ma soeur, mon frère, мы дети Божьи. nous sommes les enfants de Dieu. Мы в Царстве Божьем. Nous sommes dans le royaume de Dieu. Бог любит тебя. Dieu t'aime, Независимо, peu importe что ты сделал. ce que tu as fait. Божья любовь L'amour de Dieu, это не то, как мы смотрим. c'est pas comment nous regardons. Повторяю, мы люди. Je répète, nous sommes И des нам humains. привычно судить всегда. Nous avons l'habitude de juger. Это мы люди. C'est nous les humains. Но Бог любит Mais нас. Dieu nous aime. Он любит тебя. Il t'aime. И то, что Бог обещал в своем слове, Et ce que Dieu a promis dans sa parole, оно исполнится в твоей жизни. cela va se réaliser Тебе dans и ta vie. мне Toi et moi, нужно верить. nous avons besoin de croire. Знаете, я решил верить. Et j'ai pris la décision de croire. Я просто решил верить. J'ai pris la décision de И croire. не только верить. Pas juste croire. И делать то, что от меня зависит. Et fais tout ce qui dépend Иногда de moi. нужно какие-то шаги. Parfois, on a besoin Нам de иногда faire нужно какие-то certains шаги pas. делать. Nous avons besoin d'accomplir Библия des pas. говорит нам, La Bible déclare то, что Иисус говорил Никодиму, ce que Jésus avait dit à что да, мы в Nicodème, Царстве Божьем. que pour entrer dans le royaume de Dieu, Есть Царство Божье. il y a le royaume de Dieu, Но есть условия, чтобы войти в это mais царство. il y a des conditions pour rentrer dans ce royaume. Есть условия, чтобы войти в царство. Il y a des conditions pour rentrer dans Но le royaume. когда мы уже в царстве, Et quand nous sommes déjà dans le но есть royaume, также культура в этом il царстве. y a également la culture dans ce royaume. Аминь. Amen. Но самое первое, Ce qui est le это premier, войти в Царство Божье. c'est rentrer dans Это le когда royaume de Бог Dieu. прощает нам все наши грехи. C'est quand Dieu pardonne Она nous tous les омывает все péchés. грехи. Il При lave tous les том, péchés. каким бы он ни был. Avec ça, И peu где бы ты его importe не совершал, le péché et où Бог tu l'as accompli. прощает. Dieu Люди могут не pardonne. простить. Les gens peuvent ne pas Но pardonner. прежде всего позаботься Mais avant иметь tout, мир с Богом. Tu dois d'abord avoir la paix avec Dieu. Прежде всего позаботься, чтобы ты мог иметь мир с Богом. Avant tout, tu dois t'en occuper И d'affaires la потом paix Бог avec Dieu. позаботится и о твоем сердце, и о сердцах людей. Et Dieu va s'occuper de ton cœur et des Так cœurs и des есть. autres. Et c'est comme ça. Итак, Et voilà. мы входим в Царство Божие. Nous rentrons dans le И royaume кроме de Dieu. этого, Avant потом, cela, когда мы в Царстве Божьем, quand nous sommes dans le royaume de Dieu, есть культура. il y a la culture. Как и в каждом, мы граждане Царства. Nous sommes les citoyens du royaume. И в каждом Царстве Et dans chaque есть royaume, определенные правила. il y a des Какие-то principes, культурные, культура, имеется в виду, есть, культура Царства есть. il y a la culture du royaume. Аминь. Amen. Поэтому важно, чтобы ты и я мы понимали это. Et il est important que vous et moi nous comprenions cela. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому я хочу обратиться. Et voilà Возможно, pourquoi кто смотрит онлайн. tu regardes en ligne. Я к тебе обращаюсь. Je suis en train de te parler. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Иисус умирал за тебя на крест. Jésus est mort pour toi à la croix. У тебя есть возможность Tu as la possibilité принять Его как твоего Господа и Спасителя. de le recevoir comme ton Dieu, comme ton sauveur. Ему не нужно знать,
Il n'a pas besoin de connaître ili je što ti mu повторяю все, что ты неправильно сделал, et que tu lui répètes tout ce que tu n'as pas fait de façon correcte. потому что он и так об этом знает. Parce que lui, il le sait. Ему De toute нужно façon. одно. Il a besoin d'une chose. Твое согласие Ton accord принять его как Господа и как Спасителя. de le recevoir comme ton Dieu, comme ton Sauveur. Точно так же в зале. De la même façon comme dans la Если salle. вы еще не принимали Иисуса как Господа, Si vous n'avez jamais reçu Jésus-Christ comme votre или же Sauveur, вы не понимаете до конца, о чем же речь идет, et vous ne comprenez pas jusqu'à la fin de quoi on parle, тогда это точно к вам. ça veut dire que cette parole est pour vous. Вам нужен Иисус Христос. Vous avez besoin de Jésus-Christ. Вам нужен Иисус Христос. Vous avez besoin de Jésus-Christ. Вам нужен Иисус. Vous avez besoin de Jésus. Вам нужен Иисус. Vous avez besoin de Jésus. Поэтому я хочу спросить, если среди нас есть те, которые еще никогда не молились молитвой покаяния, Et j'aimerais poser la question si parmi nous, il y a des gens qui n'ont jamais prié cette période de repentance. потому что я не все... Надо спросить, возле вас мужчина есть, он уже покаялся, он же... Frère, est-ce que vous avez déjà donné votre vie au Seigneur? Извините, пожалуйста, как вас зовут? Comment vous appelez? Василий, очень приятно. Василий. Вы, что вы это взять проще, вы когда-нибудь отдавали свою жизнь Богу? Просто Pour в faire молитве. proche, est-ce que vous avez déjà donné votre vie au Seigneur? И я вам предоставляю эту возможность. Et je vous donne Чтобы cette possibilité Бог вошел в вашу жизнь. pour que Dieu rentre dans votre vie. Если вы желаете, Si vous можете désirez, прийти сюда, vous пожалуйста. pouvez venir ici, s'il vous plaît. Вы хотите с места? Вы готовы молиться с места, где вы находитесь? Vous pouvez prier là où vous êtes, Со мной вместе? prier avec moi С ensemble. места? Хорошо, это не On va проблема. prier, c'est pas un problème. Если еще кто-то есть, Est-ce qu'il y a encore quelqu'un? если вы онлайн также, Si vous êtes en ligne également, или же вы потом позже будете смотреть, ou bien vous allez regarder par la suite ce culte. Это самое важное, Et ce qui est de plus important, чтобы ты родился в Царстве Божьем, c'est que tu puisses naître dans le royaume de Dieu. чтобы ты принял Иисуса как Господа и Que Спасителя. tu reçoives Jésus-Christ comme ton sauveur. Поэтому сейчас я буду молиться. Voilà pourquoi maintenant je vais prier. Церковь тоже будет молиться вместе с нами. L'Église va prier ensemble avec nous. Вы, которые через вещание, Vous qui nous suivez en ligne, и дорогой Василий, et mon bien-aimé Vassil, пожалуйста, вы просто от сердца, как я говорю сегодня, много вещей, это вера. То есть верьте в то, что будете говорить. et priez de votre cœur et croyez en ce que vous allez déclarer maintenant. Я ничего не делаю. Je ne fais absolument rien. Я просто как бы помогаю вам. Je vous aide Это seulement. Бог делает все. C'est Dieu qui fait. Поэтому повторите, пожалуйста, за мной эти слова. Voilà pourquoi Просто répétez повторите après moi вслух ces за paroles. мной, и они тоже будут повторять. Мы вместе будем повторять. Et répétez, et aussi ils vont Если répéter. кто-то еще хочет иметь, как примириться с Богом, Et s'il y a quelqu'un qui va encore возможно, se вы repentir, сами себя знаете, вы отошли, вы сами себя знаете. vous-même vous connaissez, vous êtes parti déjà И вы de хотите Dieu. для себя, чтобы успокоиться, чтобы на самом деле вы хотите иметь мир с Богом. Et vous voulez Также pour молитесь там, vous-même, где вы есть. pour avoir la paix avec vous, vous pouvez prier là où Пожалуйста, мы молимся вместе. nous prions ensemble, s'il vous plaît. Господь Иисус, Seigneur Jésus-Christ, благодарю Тебя je te remercie за Твою любовь, pour ton amour, за то, что Ты не отвергаешь грешника, du fait que tu ne revoques pas le pécheur, но Ты принимаешь mais нас. tu nous reçois. Я прошу Тебя, Je te demande, прости каждый мой грех. pardonne chacun de mes péchés. Омой меня своей кровью. Lave-moi par ton sang. Стань моим Господом Deviens mon Seigneur и моим Спасителем. et mon Sauveur. Я отдаю Тебе свою жизнь. Je te donne ma vie. И я прошу, Et je te demande, чтобы с этого дня c'est à partir d'aujourd'hui, Твой Дух Святой ton Saint-Esprit вошел в мою жизнь rentre dans ma vie, и ввел меня. qu'il me conduise. Благодарю Тебя, Je te remercie. что с этого момента À partir d'aujourd'hui, я гражданин Царства Небесного. je suis citoyen du royaume des cieux. Я Божье дитё. Je suis l'enfant de Dieu. Бог мой Отец. Dieu est mon Seigneur. Благодарю Тебя, Господь, Je te remercie, Seigneur, за Твою любовь, pour ton amour, за то, что Ты не осуждаешь меня, du fait que tu ne me juges pas,
но ты принял меня. mais tu m'as reçu. Благодарю тебя. Je te remercie. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Я вас поздравляю. Je vous félicite. Возможно, я не знаю, но я вам скажу, то, что произошло, Peut-être que je ne sais pas, je vais vous dire qu'est-ce qui s'est passé. это самое важное, что может произойти с человеком, Et c'est ce qui est de plus important qui peut se faire когда avec une человек personne. примиряется с Богом. Quand la personne se réconcilie avec Точно Dieu. так же, как который онлайн. C'est la même chose comme celui qui est en ligne. И точно те, которые также сейчас молились от сердца, понимали, что они как-то отошли, которые они свои сердца восстановили с Богом. Et comme ceux qui ont prié en même temps avec moi, qui ont rétabli leur liaison, ou bien relation Нету avec ничего Dieu. важнее. Il n'y a rien de plus Нету important. ничего важнее, Il n'y a rien de plus important чем это. que cela. Теперь, Maintenant, теперь, maintenant, теперь maintenant, небрежность. la négligence, Да не будет у вас. qu'on ne puisse pas la trouver en vous. Нужно позаботиться Vous devez vous en occuper о своей духовной жизни. à votre vie spirituelle. Нужно позаботиться Vous devez vous occuper о своей духовной жизни. à votre vie spirituelle. Бог любит. Dieu aime, Он прощает. il pardonne Он милует. et il fait Он grâce. принимает. Il reçoit. И самое важное, Ce qui est le plus important, Бог отличается от человека. Бог не Dieu человек. est différent d'un humain. Он принимает нас, Он Il nous любит нас. reçoit, il nous aime. И у Него есть благо для тебя. Il y a de bonnes choses pour nous. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Так что мы поздравляем вас, дайте Богу славу. Voilà pourquoi nous vous félicitons И те, acclamons pour le которые Seigneur. онлайн, и те, которые с Богом примирились, sont en слава ligne, Богу, благодарим Ceux qui sont Господа за réconciliés это. avec Dieu, gloire à Dieu, nous vous félicitons. Аллилуйя. Alléluia. Пожалуйста, не уходите в конце, я к вам подойду, мы еще поговорим немножко. S'il vous plaît, ne partez pas. Если у À вас la fin, нет je parle avec Нового vous. Завета, мы вам подарим Новый Завет, Si vous n'avez pas le Nouveau Testament, nous allons vous donner un Nouveau Testament. чтобы у вас было Слово Божие. Que vous puissiez avoir la parole de Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу, дорогие. Gloire à Dieu bien-aimé. Повторяю, Je répète, небрежность la négligence имеет последствия. a des Но conséquences. мы не обязаны быть небрежными. Et nous ne sommes pas obligés d'être Повторяю négligents. слова царя Иезекия. Je répète les paroles du roi Ézéchias. Дети мои, Mes fils, не я говорю о вас, дети мои, я вам скажу так по-другому, братья и сестры мои, c'est pas moi qui vous parle comme ça, moi je vous dis, mes frères et sœurs, не будьте небрежными. ne soyez pas négligents. Бог избрал вас, Dieu vous a choisi чтобы предстоять пред Ним, pour être devant lui чтобы совершать богослужение. et pour accomplir le ministère. Аминь. Amen. Слава Богу, Gloire à присаживаемся. Dieu. Asseyez-vous s'il vous plaît. Добрый день, дорогие друзья. Bonjour, bien-aimés. Спасибо большое, пастор, за это слово. Et merci, pasteur, pour cette parole. И тот посыл, что мы должны быть рождены свыше, это очень Et ce важно. message que nous devons être nés de nouveau, c'est très important. Потому что без этого написано в 3 главе от Иоанна, никто не увидит Царства Божьего. Parce que cela est écrit dans le troisième chapitre de Jean que personne ne verra le royaume de Dieu sans cela. Поэтому я поздравляю всех тех, кто сделал это. И это великое чудо, это великое благословение для вас, поверьте. Voilà pourquoi je félicite tous ceux qui ont fait ce pas. C'est un grand miracle pour vous, une bonne nouvelle pour vous. Итак, я хочу немножко рассказать, как мы переехали в Канаду. Это было почти 7 лет назад. Et je vais un peu témoigner comment nous avons immigré au Canada. Ça fait déjà 7 ans de cela. Это было в марте месяце. C'était le mois de mars. И когда мы сюда приехали, мы нашли квартиру через Airbnb, через сайт. Et quand nous avons immigré ici, nous avons trouvé notre appartement au travers de Airbnb Всего на 2 недели. pour 2 semaines. Кто понимает, что такое здесь найти квартиру за 2 недели, понимает, что это очень сложно. Et s'il y a quelqu'un qui comprend ici, trouver un appartement en 2 semaines, c'est vraiment difficile. И когда мы ходили под этим ледяным дождем, под этим снегом, мы понимали, что мы, наверное, неправильно сделали. Мы должны были раньше все это приготовить. Et quand nous recherchons l'appartement pendant ce temps hivernal, avec cette pluie qui faisait froid,
nous comprenons que nous n'avons pas bien agi. Il fallait commencer les recherches bien avant. И когда мы сюда переезжали, здесь никого не было, ни родственников, ни знакомых у нас. Quand nous avons immigré ici, nous n'avons pas ni des membres de la famille, ni des amis. И мы только знали, что есть Бог, который с нами. Et nous savions seulement que nous avons Dieu qui est avec nous. И мы, конечно же, молились, и мы понимали, что у нас нет денег сейчас, чтобы купить какую-то мебель, потому что все квартиры пустые были, без мебели. Et nous avons bien sûr prié, nous savions que nous n'avions pas l'argent pour acheter les meubles parce que tous les appartements se donnaient sans meubles. И не зная хорошо языка, Ne connaissant pas très bien la langue, мы ходили и смотрели квартиры. et nous visitions les appartements. И мы нашли одну квартиру в Сусоле, она была пустая, когда мы заехали без мебели. Et nous avons trouvé un appartement qui était au sous-sol. Quand nous sommes venus, elle était sans meubles. А вторая квартира, она была на втором этаже в дуплексе, она была мебелирована. Et le deuxième appartement que nous avons trouvé, c'était au deuxième étage d'un duplex. Elle était meublée. И мы встретились с проприетаром, еврей. Et nous avons rencontré le propriétaire qui est un juif. И он сказал, что можете ли вы нам дать с мебелью квартиру. Он сказал, навряд ли, но я посоветуюсь со своим отцом. Et nous lui avons dit, est-ce que vous pouvez nous faire louer cet appartement avec le meuble? Il a dit, je ne sais pas, je vais parler d'abord avec mon père. Я сначала подумал, с каким отцом, может быть, он верующий человек и с небесным отцом посоветуется. Je n'ai pas compris, j'ai dit peut-être c'est un chrétien, il veut d'abord parler avec Dieu. Но я потом понял, что это его отец где-то там живет, и он ему звонит. Après, j'ai compris que c'était son père qui vivait quelque part, il devait l'appeler. И мы пришли домой с женой, мы не знали, что делать, и мы молились в согласии, как учит Слово Божье. Et nous sommes venus à la maison avec ma femme, nous avons prié, nous ne savons pas qu'est-ce qu'il fallait faire par la suite. Мы согласились, как говорил Иисус, на земле, чтобы просить, чтобы у нас была эта квартира, и она была с мебелью, и она была дешевле, чем он сказал. Et nous nous sommes mis en accord avec ma femme, nous avons prié que sur cette terre, si vous vous mettez ensemble, nous avons prié qu'il soit avec les meubles, que ça soit moins cher que le prix qui a été annoncé. Что я вспомнил в тот момент, это то, что Иисус, точнее Бог в Ветхом Завете говорил, что пришельцам у него такое же отношение, как вдовам, сиротам, и я основывался эту молитву вот на этом слове, что мы пришельцы в этой земле. Et je me suis rappelé de l'Ancien Testament que nous étions des étrangers sur la terre. И когда мы помолились, на следующий день, когда мы зашли с ним беседовать, Et quand nous avons prié le lendemain, quand nous sommes venus le voir, я почувствовал такое присутствие Божье. j'ai senti la présence de Dieu. Я понял, что Бог вот прямо здесь, Иисус прямо здесь. J'ai compris que voilà, Jésus est là. И я не знаю, что происходило, но Он нам сделал хорошую скидку за это жилье, то есть Он сделал его дешевле. Et je n'ai pas compris ce qui s'est passé. Il nous a fait une réduction sur le loyer. И также Он сказал, я оставлю вам эту мебель. Il nous a également dit que je vous laisse tous ces meubles. Это было огромное чудо для нас, потому что у нас не было денег, чтобы нормальную мебель купить. C'était un grand miracle pour nous parce qu'on n'avait pas l'argent pour acheter les meubles. И давайте это слава Божья, я просто говорю это, потому что многие сейчас, они ищут квартиру. Я знаю, что Бог, Он всегда с нами, и Он даст вам квартиру, Он даст хорошую скидку, даст людям, которые будут вам говорить цену, даст им милость, благорасположение в глазах, в своих глазах, чтобы дать вам хорошую цену, дешевле, чем они говорили. Это может сделать Бог. Et je partage parce que Dieu est en puissance de faire à ce que vous puissiez trouver un appartement là où il va vous donner une réduction, que les cœurs des loyers soient touchés. Et il y a beaucoup de gens qui recherchent d'appartements ici. И я также хочу напомнить обетование Иисуса Христа, которое записано в Евангелии от Марка. J'aimerais également rappeler la promesse de Jésus-Christ qui est écrite dans l'évangile de Marc. В 10 главе, Dans le chapitre 10, со стиха, сейчас, минуточку, это написано, я прочитаю с 28 стиха. je vais lire à partir du verset 28. Да. «И начал Петр говорить ему,
вот мы оставили все и последовали за тобою. Pierre se mit à lui dire, voici nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. И 29 стих. Иисус сказал в ответ: истинно, истинно говорю вам, нет никого, кто оставил бы дом, или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли ради меня и Евангелия, и не получил бы ныне во время сие среди гонений во 100 крат более домов и братьев, и сестер, и отцов, и матерей, и детей, и земель, а в веке грядущем жизни вечной. 29, le verset, Jésus répondant dit, en vérité, je vous dis, il n'y a personne qui ait quitté maison, ou frère, ou sœur, ou père, ou mère, ou femme, ou enfant, ou champ, pour l'amour de moi et pour l'amour de l'Évangile, qui n'en reçoivent maintenant, en ce temps-ci, 100 fois autant, maison, et frères, et sœurs, et mères, et enfants, et champs, avec des persécutions, et dans le siècle qui vient, la vie éternelle. И давайте мы скажем, что время сие – это время, в котором мы живем. Et disons, ces temps-ci, c'est le temps dans lequel nous vivons. В каких гонениях находилась церковь последние 3-4 года? Quelles sont les persécutions dans lesquelles se trouvait l'Église 3-4 ans de cela? Ковид, новые законы не разрешали церкви собираться вместе. Il y avait la Covid, il y avait les nouvelles lois qui ne permettaient pas à l'Église de se réunir. Многие охладели в вере. Et beaucoup se sont refroidis dans la foi. Это было великое гонение на церковь. Et c'était une grande persécution contre l'Église. Война в Украине – это огромное гонение на всех украинцев. Et la guerre en Ukraine, c'est une grande persécution contre tous les Ukrainiens. И это то время, когда мы оставили все и стали со Христом. Мы стали ради Него и Евангелия, уехали в эту страну. Et c'est ce temps où nous sommes devenus avec le Christ, nous avons tout laissé et nous sommes venus dans ce pays. Как я понимаю, почему ради Христа? Comme je comprends comment, à cause du Christ, Я знаю заповеди, 10 заповедей. je connais les commandements. Написано «не убей». Il est écrit « ne tuez pas ». Меня это тоже касается. Moi aussi, ça me touche. Если я бы был в своей стране, Si j'étais dans mon pays, я бы тоже стал перед выбором. et je serais aussi devant un choix. Подчиняться мирскому правителю Est-ce que je dois rester sous l'autorité de ce genre de gouvernement и пойти нарушить заповедь Божию? ou pour aller contre les commandements de Dieu? И это гонение последних времен. Ce sont les persécutions des derniers temps. Наш народ, Notre peuple, я считаю его единым. je le considère comme uni. Это, я говорю о нас с вами, верующих Je людей. parle de vous et moi comme des chrétiens. Мы с вами сейчас на пороге вот этого вот последнего искушения, испытания от падения многих от веры. Et nous sommes juste à la porte de la grande tentation, là où beaucoup de chrétiens vont tomber. И смотрите, Христос обещает нам, Regardez, Jésus-Christ nous promet что мы получим во 100 крат, et que nous allons recevoir 100 fois autant, больше, чем мы оставили. plus que ce que nous avons laissé. И помните историю о Исааке, который сеял в земле во время голода. Et vous vous rappelez de l'histoire d'Isaac qui avait sémé dans la terre quand il y avait la famine. Пришел великий голод по всей земле. Il y avait une grande famine sur la surface de la terre. И настолько, что его семья, она была на пороге голода, на пороге смерти. À tel point que sa famille était à cette famine, proche de la mort même.
И написано, что Исаак сеял в земле той Il est écrit que Isaac s'aimait dans cette terre. и получил в тот год ячменя во 100 крат. Et il a reçu cette année 100 fois plus. И то, что Бог говорит в Ветхом Завете, говорит, что мы можем получить в это время во 100 крат. Et Jésus, ce qu'il dit, nous pouvons recevoir 100 fois plus. Нужно верить, Il faut croire. нужно следовать за Богом. Il faut marcher avec Dieu. Нужно оставаться верным, как учил нас Иисус. Il faut demeurer fidèle comme nous a enseigné Jésus-Christ. Он сказал, будьте совершенны, как Отец Небесный совершен. Il a dit, soyez parfaits comme le Père Céleste est parfait. Он посылает свой дождь на праведных, на неправедных. Il envoie sa pluie sur les justes et sur les injustes. Он благословляет землю, чтобы она давала плод, произвращала плоды. Il bénit la terre pour qu'elle puisse donner des fruits, pour que ce soit une bénédiction pour nous. Аминь. И давайте будем жертвовать Et nous allons s'aimer maintenant и верить, что Бог, Он воздает. et croire que Dieu est celui qui nous donne. Аминь. Потому что сейчас это время, оно будет, оно великое время на самом деле. Et oui, parce qu'en ce moment, ce temps, c'est un grand temps. Наша вера еще не раз проверится. Et notre foi sera encore une fois de plus testée. Господь желает, чтобы мы так же горели, как и в первые дни нашего покаяния. Et le Seigneur veut que nous soyons en feu, comme les premiers temps quand nous avons donné notre vie au Seigneur. Чтобы мы были верными в десятинах и в приношениях. Et que nous soyons fidèles dans les dîmes et dans les aumônes. И Он умножит это. Et il va multiplier cela. И мы увидим это обетование Иисуса Христа. Мы в этой земле получим дома, Et nous allons voir ce commandement, ces promesses de Jésus-Christ. Nous allons avoir des maisons. мы получим земли, Nous allons recevoir des terres. мы получим множество людей, детей, мужей, жен, все, что обетование, все, что Иисус пообещал в этом Nous allons слове. recevoir tout ce que Jésus a promis dans cette parole. Les enfants, ceux qui devraient être mariés seront mariés. Мы верим в это. Nous croyons en cela. Аллилуйя. Ну, давайте встанем, помолимся. Alléluia, mettons-nous debout. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя за то, что мы живем в это время. Спасибо Тебе, что Ты с нами, что Ты свел нас в эту страну и привел нас сюда, Господь. Мы благодарим Тебя. Мы многое оставили, Господь, там, когда уехали. И мы знаем, что Твое Слово, оно не пропадает. Оно, Господь, приводит, оно приходит, и оно не остается тщетным, как написано в Исаии, Господь. Оно принесет свои плоды. Ты сказал, как дождь, как снег приходит на землю, так и Слово Твое, оно придя, оно принесет плод, оно принесет множество плода, Господь, и оно не останется тщетным, Господь, да потому что Ты бодрствуешь над Словом Своим, Господь. Ты бодрствуешь над Словом Своим, чтобы оно скоро исполнилось, Отец. Мы благодарны Тебе, Бог наш, Царь наш, Спаситель наш, что Ты привел нас сюда, в эту землю, и мы верим, что Ты желаешь, Господь, чтобы мы на этом месте, в этой стране были еще ближе к Тебе, еще более благословлены Тобою, чтобы люди этого мира, они верили, что Ты есть, что Ты с нами, глядя на нашу жизнь, Господь. А это, Господь, невозможно без того, чтобы Ты исполнил все то, что Ты сказал в этом, Господь, в этом слове. Боже, мы верим, что это слово, оно скоро исполнится. Ты Бог, который верный и неизменный. У Тебя есть вся сила, вся власть, чтобы исполнить все это слово в нашей жизни. А Тебя мы будем славить, Господь, Бог наш, петь имени Твоему Всевышний, ибо Ты благ, ибо вовек милость Твоя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу, пусть Бог благословит нас, и вы также можете жертвовать через онлайн, через Interac. Gloire à Dieu, que le Seigneur nous bénisse. Vous pouvez également s'aimer en ligne en passant par le lien, par notre Interac. Если вы не знаете как, вы можете посмотреть на нашу страницу церкви, и там все данные есть. Et si vous ne savez pas comment le faire, vous pouvez regarder sur notre page de l'église. Là-bas, il y a les И informations хочу просто sur напомнить, les что mails.
У нас также есть канал YouTube, Et j'aimerais également rappeler que nous avons un canal YouTube где есть все наши проповеди. là où il y a toutes nos Вы prédications. можете зайти, подписаться, это тоже хорошо для нашего канала. Vous pouvez venir et puis vous enregistrer, c'est une bonne chose pour notre canal. Потому что максимум в среду всегда проповеди там есть. Это максимум в среду. Parce que maximum au mercredi, toutes les prédications sont déjà là-bas. Амин. Amen. Присаживайтесь, сейчас у нас это конец нашего собрания. Мы благословим все те, которые были с нами онлайн. Et asseyez-vous, nous bénissons tous ceux qui étaient avec nous en ligne. Пусть благодать нашего Господа Иисуса Христа, Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, любовь Бога Отца l'amour de Dieu le Père и общение Святого Духа et la communion du Saint-Esprit будет со всеми нами. soient avec nous tous. Благословляю вашу неделю. Nous bénissons votre semaine. Вы успешные люди. Et vous êtes des personnes Я à succès. провозглашаю защиту и безопасность Божью на вас. Je déclare la sécurité Я et la утверждаю protection рука sur vous. Божья над вами. Je confirme la main de Я Dieu молюсь о sur том, vous. чтобы двери открылись перед вами. Je prie pour que les portes soient ouvertes Чтобы, devant Господь Божий, vous. вы находили квартиры. Que vous trouvez des Чтобы вы appartements. находили работу. Que vous trouvez le Во travail. имя Иисуса Христа я Au просто nom это de высвобождаю в духе. Et je le déclare en esprit. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. С миром Божьим. Avec Спасибо la paix большое. du Christ.